Написано, что работает с 9 до 23:50. Пойду спрошу, сколько стоит. Здесь какие-то еще игровые такие штуки есть. Какой футбол? Какой? Merhaba. Bu ne kadar? 5 dakika. 5 dakika. Aha. 15 TL. 15 TL. Спасибо. Buçuk? Yok. Yok. Okey. Bu yok. Büyük var. 9 normal. 9 Büyük. iyi. Büyük. Еще больше. Büyük. 9 yok. 15. Okey. Teşekkür ederim. Rica ederim. Вот написано, цена 5 минут 15 лир. Единственное, что Мишу не возьмут кататься, сказали, Олегу можно. Вот, так что как-то так. А там что-то куча стульчиков каких-то одинаковых. Правее еще. Что там еще интересного? Даже не знаю, стоит мне туда идти или пойти, наверное, все-таки в обратном направлении. Гонки вещь хорошая, но надо как-то организовывать без Михаила. Маловат он пока что. Просил 9 лет, можно ли нет, сказали нельзя. 15 можно. Ладно, пойду обратно. А то время уже много прошло, пока я туда-сюда ходил, гулял. Пока жандарм мозг мне клевал. Остановили, я, говорит, ты снимал жандармерию. Я говорю, да может ты снимал, хрен его знает. Иду вдоль забора, что, понятно, что там есть. Сказали, сотри. Подтер. Так что, пока я гулял, пока туда-сюда, иду теперь к детям. А тут прикольно, вот есть душевые эти стойки, возможно, что и ноги мыть можно. Вот эта конструкция интересная, лестница куда-то в небеса, не знаю, что здесь на ней делать можно. Спортивная площадка, футбольно-баскетбольная, с трибунами, со всеми делами. Вот. Какие-то еще сооружения непонятные. Туда дальше я знаю, что есть мечеть. Вот это не знаю, что такое. Смотрится как максеры переодевалки. Что это такое на самом деле, сказать не могу. Но очень интересно. Ладно. Тихенько здесь на набережной. Я предлагал как-то своим вечерком сюда приехать, чтобы вечерком, может быть, здесь какая-то движуха есть. Не то чтобы прям развлекуха, но хотя бы какие-то огоньки, какой-нибудь национальный колорит. Вот, I love Эрдемли, есть вот здесь такая табличка. И 33-й регион, это регион Мерсин, насколько я понимаю. Такая вот штучка есть тут. Опять душевые эти стойки стоят. Как-то так. Лимончик. Да, тут еще где-то есть там дальше за Эрдемли есть Лимонлу. Городок с названием лимонным таким вот. И типа того, лимонов там они много выращивают. Говорят, что чуть ли не на всю Турцию. Ну, не так, чтобы совсем дешево стоили здесь лимоны. Но действительно их много здесь. Вот раз на рынке были, соседка выбирала, сказала, что такие не хочу, такие не хочу. Хочу вот эдакие. И смогла найти эдакие в итоге. Все-таки есть у нас ассортимент. А мы, в принципе, обычно так не паримся. Лимон. Главное, чтобы он был более-менее прилично выглядел и не сильно скукоженный. Собственно, все. Рыбачки его стоят, удочки вверх торчком. Вот эти места для отдыха прикольные. Вот место для фотографирования хорошее. Сейчас ближе подойду, покажу. Что тут написано?
Вот велосипед такой здесь стоит. Можно залезть на него и сфоткаться. Не думаю, что какие-то другие цели преследовались еще, когда его устанавливали. Лимончик. О, сцена, смотрите. Это, наверное, какое-то кино здесь крутят. Удочки. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Вот еще два сидят на лавочке. Что-то там готовят. Тетенька со стульчиком пришла. Молодец, подготовленная. А то мы ходим на море. Ничего с собой не взяли. Даже пакет не берем, куда рыбу положим. Рыбаки. Такие стойки классные под удочки. Тоже такой себе какой-нибудь. Или приобрести, или что. А это похоже на кинотеатр под открытым небом. Вот я не знаю, что здесь еще можно делать. Сцена слишком близко. Вот если это сцены делать вот где-то вот здесь вот. Плясать вот здесь вот или выступать. Ну, можно, да. Какой-то здесь дяденька нарисован. А, это Башканы. Это этот мэр Эрдемли. Так, короче, здесь рыбаки. О, и пляж. Сразу вон за заборчиком пляж. Прям много-много песка. Еще один рыбак идет. И опять ресторанчик. Вот прям чинный ресторанчик такой с деревцами. Роз. Кафе Роз. О, вот это прям по-серьезному пляж. Я, кстати, не видел, когда вот оттуда ходил здесь, до него не доходил до этого места. Как-то так. Слышите, да, русскоязычные речи. Да? Там много женщин сидит, о чем-то разговаривает. Так. Опять к дорожке выхожу. Ой. Дорожка красивая. Дети бегают с удовольствием. Видите? Она еще с поворотами, с заворотами. Милое дело, как говорится. Пойти тоже походить, что ли? Я же пешеход все-таки. О, как по травке. Классно. Мне нравится. Дорожка нескончаемая. Так, а здесь баскетбольная площадочка. Дети играют в баскетбол. А, и в волейбол. Все сразу играют на одной площадке. Классно. Вот опять юрты начинаются. А это культурный центр, но уже с другой стороны. В принципе, мне осталось совсем чуть-чуть. Можно сейчас левее. Мне уже будет видно выход из спортивного зала. Но я пойду, наверное, здесь вот по дорожечке. Комфортная дорожечка такая, зелененькая. Написано синтетическое покрытие. Ну, прям по ощущениям не совсем как травка, но неплохо. А вот, кстати, мечеть, про которую я говорю. Или как молельный дом. И юрты вот эти национальные, или как назвать их, домики турецкие. Деревья так пострижены, интересно. И желтеют макушки у деревьев, хотя обратите внимание. Кафе, ресторан. Но кафе закрыто, замок висит. А эти кафешки работают. Народ сидит. Вон то здание, как будто с колоннами. Возле него стоит тренировочный домик, где дети занимаются. Чуть-чуть осталось совсем. Вот здесь пришел опять к скульптурам, вот к этим. Дяденька с лошадкой, вон там верблюды идут. Вон там дяденька пашет на быке. Единственное, добавилась вот эта надувная конструкция, это раз не было. Тетеньки лепешки какие-то готовят, вот здесь тоже рядом есть такая статуя. И Ататюрк, он там тоже стоит, указывает идти всем в море, видимо. Как Ленин тоже раньше. И сейчас стоит во многих городах.
А, здесь поставил эту надувную такую штуку. А, не только, там еще вон дети играют в аэрохоккей. Как-то вот так вот. Вот это круговое полукругом кафе, которое я проходил с той стороны. И вот уже моя прогулка закончилась фактически. А, еще этот бассейн. В бассейне налита вода. И можно в шар залезть и походить по этой воде. Дети так в Болгарии один раз развлекались. Говорит, достаточно тяжело, рассказывать потом они. Ой. Миша сегодня за тренера. Дети бьют, вот теперь Олег бьет. У Миши палец болит на ноге, поэтому сегодня поставили его бить. Смена теперь, другой стоит, остальные бьют. Пришел сосед, принес какую-то вот такую вот штуку, ручная швейная машинка. Сказал, что купил жене, а она не хочет ею пользоваться, предлагает нам. Я говорю, сейчас оставь, Алексей посмотрит, если ему понравится. Алексей-то посмотрит. Но я ни хрена не понимаю, как она работает. Смотря сколько стоит, да? Может, Да оставим? сколько бы стоило, я не знаю, как она работает. Ну, смотри, если вот здесь они показывают, ты не знаешь, понятное дело, он почитает инструкцию, он может помочь. Но если вот здесь они показывают, как это шьет, если это действительно вот так шьет, то почему бы и нет? Мы часто подшиваем брюки, еще что-то. И больше, блин, времени на это теряем, чем если бы купили такую машинку бы. Как ты считаешь? Знаешь, возможно, что надо просто брать брюки и идти к мастерам, кто это шьет. Ну что-то сколько мы подшивали, ты ни разу не взял брюки и не пошел к мастеру, а все время заставляешь меня шить вот этим вот швейным этим швом. Ну, ты ухлестнулась уже? Ухлестнулась. Последние штаны ты подшивала? Нет. Ну, а что ты сейчас горюешь? Ну, не надо, мне что, плохо, что ли? Лишняя трата денег. Видишь, как оверлочь. Ну, все, не надо, значит, не надо. Засовывай обратно, Я отдавай. не разберусь, как она работает. Я никогда им не пользовался, я не знаю. Ну да, это причина, чтобы сдать. Ну, Все, запаковывай намотай обратно. Сюда, куда-то сюда. Также нам принес он вот такую вот штучку, я не знаю. Это селфи-палка. Надо нам? Не знаю. Короче, это все он покупил на дискаунте в А101. Если нам не надо, он без проблем, чек есть, пойдет и все это сдаст. Если нам надо, то говори, вот это нам надо, вот это нам не надо. Все. Принимай решение и... Не надо. Ничего не надо? Окей. Ну что, друзья, я на финишной прямой, я сделала это сама. Посмотрите. Это не очень-то просто, но очень вкусно, посмотрите. Кто узнал, что это такое? Подсказка. Это из турецкой кухни. Вот такая вот аппетитная вкусняшка. Все это дело я прикрываю. Все, я на завершающей стадии съемки нового рецепта. Скоро будет на канале, на нашем основном YouTube, на нашем основном YouTube канале. Так, ну что ж, всем доброе утро. Наша мама с утра что-то готовит. Ханум. Ханум, Узбекский ханум, как на базаре. да. Также наша мама успела сделать овсяную кашу. Мы тут с Мишей завтракаем. Так, ну, на завтрак у нас сливочное масло, лобное и сыр обычный. Вот, соломки лежат. Также хлеб на столе. Чай вскипятили. Нам приятного аппетита. А всем, кто с нами кушает, тоже приятного Да. аппетита.
Нет, не так или Всем привет! Сегодня даже не здоровалась с вами. Кто-нибудь снимал сегодня влоги? Я снимал. О, Олег молодец, умка такой. В общем, мы всем семейством собрались в Эрдемли. Прическа такая. Сейчас на дороге нас заберет наш друг. Он со стороны Тамюка едет тоже в Эрдемли. И мы поедем рыбку выбирать. Опять охотники за акцией углядели за 39 лир чупру. Пойдем. Вам нравится чупра? Но и мне нравится рыба, да. А мне шашлык нравится. А Мише шашлык нравится. А рыба очень полезная. Пойдем купим себе 8 штучек на 2 раза. Вот, 4 можно сегодня сразу запечь, да, Лёш? А 4 в морозилку к соседке положим, потому что наша морозилка просто под завязку уже. Мы даже клубнику последний раз Не стали покупать. устанавливали, Да. Хоть она и дорогая была, но все равно. Так что сегодня у нас такой прогулочно, тренировочно, покупочный день. Да? Мы с Мишей будем... Тренироваться, а мы с папой будем шопинговать. Да, папа? Шопенгауэревать. Шопингауревать. Не гауревать, гауревать мы не будем. Не отставай. А что мы сегодня по пылюке не пошли? Миша прав. А здесь чище. Немножко туда заходим. Бля, уже не чище. Там Пойдем? красный горит уже, сейчас поедут машины. Там сейчас едешь по параллельной дороге, перпендикулярной, вернее, нам. Едет этот старый Volkswagen Жук. О, зеленый, пойдем. А я знал, что сейчас так будет. Сейчас он мимо проедет, Жук. Вот он, смотрите, вот он, красный какой. Прикольный. Это Beetle называется. Volkswagen Жук. Тут надо ехать. Может быть. Позвони, спроси. I am joking, yeah. You know me. How many times I wanted from you money? Это самое. Ребята наши не дождались, уехали на маршрутке. Друг нас должен был забрать, но они побоялись опоздать на тренировку, поэтому уехали на маршрутке. А я дождалась, сейчас мы пойдем покупать рыбу. Вот. This? What this? This bus? No. Маленькая такая рыбка, но по акции. 39,99. İşte bak usta. Сейчас нам ее почистят. Ha sardalya da varmış ya. 1 kilo da sardalya ver ya. Temizlemiyoruz yalnız. Yapma ya. Mutfağı temizlemiyor arkadaş. Сардалия. Ha. Malike can watch şey. Вот. Цены на мясо в Carrefour. Вот такие вот цены. $58 фарш. 54 вот такое мясо. Данакима. 56. Колбасный отдел. Бастурма. Пастурма. Сыры. Сыр косичкой 41 лира. Вот такие палочки любят дети. 74 лиры. Брынза. Оливки, маслины. На гриле оливки 49 лир. А это турецкие манты. Почем они стоят? 30 лир. Но здесь сплошное тесто. Я ни разу даже не пробовала и что-то как-то даже не знаю. Так, мне нужна горчица. Я пойду посмотрю ее. Я пойду посмотрю эту. А, Соломон здесь по 119. Вот, смотрите, какие кусочки.
Не очень красиво выглядит рыбка какая-то, она уже подуставшая. Но скидки здесь хорошие. Я пойду посмотрю. Мне нужна горчичка в зернах. Так, где-то, наверное, тут, а может и не тут. Тимьон я возьму. Тимьон. У меня заканчивается. 75 грамм тимьона с индиримом 7 лир стоит. Так, ладно, а горчица моя? Где искать ее? Нет, здесь шоколадки. Ну. Сковородки. О, палет. О, номер 1. Беру. По скидке. Гарниер. Color Naturals. Номер 1. Беру. Так, а что лучше-то? Что лучше-то? Вот эта зелененькая, к которой я привыкла, или красненькая? По-моему, одинаково. Yes!